Юхо, с вами Лотко. Сегодня мы будем играть в игру Бесценник. Да, у вас тут наоборот, она называется Бесценник. Ну, короче, Бесценник, да. Это как, это вот, если перевести, крестики-нолики. Видите, крестики, нолики. Вот, крестики-нолики. Мне, правда, не с кем играть, вот видите, пустота. Я знаю, с кем играть. Всем привет! Всем привет, друзья! Всем привет! Привет! Кто это был? Ты что ли? Так. Вот, короче, я буду с ним играть. Да, это мой котенок. Привет! Так. Давайте распаковывать эту игру. Сейчас мне же понадобится. Если что, ссылка в описании. Вот я, плохо порезал. Нужно получше. Аккуратненько, чтобы не задеть инструкцию. Прикиньте, есть инструкция крестиком-ноликом. Вот. Это мы все откладываем, весь мусор. Такс. И вот. Да, нет, это не инструкция была, это была только коробочка. Ну, сейчас я беру. Вот. Вот. Вот эти крестики-нолики. Как вам делать? Вот так, да? Вот так. Короче, сейчас мы будем играть. Листочек. Ложим. А это суппакет? Фу. Играть это невозможно. И так играть нужно. В принципе, вам не видно будет. Вот. Камера, держись. Извиняюсь. Да вы слышали кружку от кофе? Да не падай ты, камера, а. Ты можешь постоять нормально. Все. Ок, так. Да, что, я быстренько вернусь. Я уже тут. Мне просто нужно было держатель для камеры. Так. Опа. Давай. Раз. Раз. И все. Да. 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 Ну, давайте я лучше вот так вот. Вам видно? Так, стоп. Ага, запоминаю. И вот тут вот. Вам видно? Мне кажется, что да. Вот. Так, я раскладываю. Ой, не раскладываю. Давай. Я первый хожу. Нолики. Так. Ну-ка, я сейчас тебя выиграю. Ха-ха-ха. Я ставлю крестик. Вот. Ой, извиняюсь. Давай я за тебя поставлю. Куда? Куда ты? Вот сюда. Да. Это, что? Так, котенок у нас сходил. Сходил у нас вот сюда. Текс. Вот. Я схожу. Он так хорошо сходил. Вот сюда. А мне вот сюда.
какой ты умный. А я вот сюда. А я вон туда. Вон туда. А блин. Вот, котенок, что ты делаешь? Ты нечаянно. Вот туда, вот сюда. Да. Я сюда. Я сюда. Я сюда. И как видите, у нас ничья. Да вот. Ну, сейчас у нас котенок первый ходит. Да. Там сыграем, наверное, 3 игры. 3. Да, 3. Вам хорошо, да? Видно. Вот. Так, давайте дальше. Я крестиком. Давай, куда котенок? Сюда? Я. Я вот сюда. А я вот сюда. Сюда? Да. А я вот сюда. Так. А я вот сюда. А я вот сюда. Моя победа! Я выиграл! Ха-ха-ха! Да ладно, не плачь, да, ребята? Давайте котенка поддержим. Не плачь, не плачь. Ну что ж, наверное, будем заканчивать. Да, уже с победами, ну что ж. Ну что ж, давай, котенок, вместе. Ну что ж, с вами был Владко. Всем бай-бай, друзья. А, кстати, я же не такой. Подписывайтесь на канал. Подпишись, подпишись, подпишись на канал. Подпишись на канал. Подпишись и поставь лайк под этим видео. Подписался. Быстро. Пожалуйста. Спасибо, друг, что ты подписался. Или может ты не друг, или может ты девушка, прости меня. Значит, ты девушка или пацан. Ну, спасибо, что подписался на канал. Сам песню придумал. Да, чуть-чуть, да, прям на ходу придумал. Ну что ж, давайте подписывайтесь на канал. А с вами был Владко. Всем бай-бай, друзья.